Друзі, усім привіт ви на каналі Астрофеномени. Сьогодні до нас завітав відомий астролог Влад Рос. Будемо відповідати на ваші запитання, а також про те, що очікувати найближчим часом Україні та українцям. Отож, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте, і, звісно, задавайте ваші запитання. І в наступних відео обов'язково дамо відповідь на найцікавіше. Раді вас бачити у нас на каналі Астрофономен і пропоную сьогодні поговорити, розпочати із найважливішого запитання, яке турбує абсолютно зараз усіх українців, якою буде ситуація із Харківщиною. Бачимо спроби росіян зараз створити сіру зону на прикордонних територіях. Чи вдасться це зробити? Чи все ж таки ми зможемо вистояти саме ну, головне Харків, не тільки Харків, а й Суми. и Сумская область. Сейчас, конечно же, враг будет пытаться сделать так, так называемую санитарную зону. Ну и самое главное, им дойти до Харькова и бомбить его всякого рода артиллерийскими снарядами. Да. Главное, дойти хотя бы за 30-40 за километров до большого города, сделать жизнь харьковчан невыносимой, уничтожить электроэнергию, уничтожить все, все теплостанции, канализацию города, да, и чтобы... Харьковчане массово там начинали говорить, что надо заканчивать войну, жизнь невыносима. Было очень много бегства, да, за границу в том числе, выезжали. В общем, нехитрая как бы, комбинация, да, вот, и понимание того, чего хочет враг. Вот. Ну, наша самая главная задача, конечно, все, что, заминировать все, что возможно, все подходы к городу Харькова, раз это не было сделано буквально за последние полгода, хотя Гур говорил еще за два, за три месяца, что будет значит, нападение на Харьков, то есть либо просто враг будет идти на Харьков, но почему-то ничего не заминировали, либо опять украли деньги. Ну, вот как бы нужно сдерживать эту ситуацию. Но, на мой взгляд, самая главная цель всего этого нападения – это город Купинск. потому что это очень важная цель, это важная точка, узловая точка врага. И мне кажется, что главная их цель – это действительно прорваться туда, чтобы в конечном итоге замкнуть Донецкую область и полностью выполнить политическую задачу главика Владимира Путина, да, то есть к концу года завладеть полностью значит, Донбассом, а после этого можно устраивать мирные переговоры по типу китайского, то есть капитуляции Украины. Дякую вам за вопрос від глядача нашого до вас. Що буде із Нікополем, яка буде ситуація із цим містом? А что касается Никополя, Днепропетровской области, то там все должно быть нормально. Главное, чтобы враг не прорвался ни в коем случае, значит, не вышел на Покровск. Потому что если враг выйдет на Покровск, то начинает подвисать и вся Днепропетровская область. Поэтому будем надеяться, что наши все-таки вооруженные силы будут сдерживать Покровск. И я абсолютно уверен, что в ближайший год не ни Никополь, ни Днепр не окажутся в осаде значит, московских хорков. Ну единственное, что по Никополю могут иногда лететь всякого рода ракеты, но это не так страшно, как, например, в Харькове или в Одессе. Вот те эти два города наиболее будут усиленно обстреливаться врагом этим летом. Ладно, приезд Блинкина в Украину, отчего вы не и, загалом, ну и, власне, про что ну, это слава тебе, Господи, потому что мы понимаем, что злой следователь, если к нам приезжает Соливан, то все будет плохо, и будет обстрел Украины после того, как Соливан к нам приехал. Ну, а добрый следователь, это Блинкин, и он приехал, и, значит, нам будет очень большая поддержка. Наконец-таки этот пакет будет достигать Украины помощи, да, который был выделен значит, Соединенными Штатами, да, 60,8 миллиардов долларов наконец-то они будут приходить, в том числе и чешская инициатива в июне месяце придет к нам снаряды артиллерийские. То есть нам главное выстоять этот месяц. Конечно, враг пытается прорваться по всем фронтам. Но приезд Блинкина говорит только об одном, что значит Украине будет оказана очень большая поддержка, помощь. Ну и самое главное, что будут реализовываться все важные переговоры о перемирии, да, которые, собственно говоря, очень важны для нас в июне месяце. Очень такая та, тайная, сокровенная информация, которую привел, привез Блинкен значит, в Киев, это больше в степени касается 15-16 июня, а у нас как раз в июне разворачивается комета, комета дьявола, сейчас она превратилась в зеленую комету, и она действительно из зеленого цвета может принести мир, о чем я еще полгода назад говорил, что да, может неожиданно что-то такое случится под влиянием этой кометы, а кометы это всегда были в древности у астрологов и вестники богов, которые разворачивают ситуацию полностью, ее искореняют, да, и вот эта теплая мировая война, да, да, да переходящая из холодной стадии в горячую, я бы так назвал ее теплой мировой войной, может все-таки прекратить свое существование в конце этого года, Особенно, когда Марс станет ретроградным. Марс это убийца, планета войны. Может, в декабре он становится ретроградным и сильно ослабеет. Может, вот прийти к выводу, что после выборов Соединенных Штатов Америки в декабре месяце, значит, настанет некая такая заморозка конфликта. Дякую вам за вычеркнувшую ответ. Для чего Путин изменил министра обороны России? Ну, это прежде всего... А очень интересный гороскоп у этого министра. Ну, во-первых, была инаугурация Путина или двойника Путина. Вернее, говорят, что двойник Путина был на инаугурации, а тройник Путина был на параде. Там вообще какой-то был удмуртус, как глазы, который даже не похож на двойника Путина. В общем, там целая бригада этих Путиных, и уже нужно прямо разбираться, кто из них где, когда присутствует. Так вот, 17 марта была инаугурация типа Владимира Путина, а родился у нас этот Андрей Белоусов, новый, значит, министр войны, да, Российской Федерации, как раз 17 марта. Совпадение? Не думаю, да. А родился он у нас в 9-й сатанинский лунный день. Солнце у него в соединении со страшной планетой Азой, да. Аза — это планета убийств, да, это такой вообще человек, который будет работать экономически на то, чтобы Россия уничтожала нашу страну. Черная луна у него находится в зодиакальном знаке Тельца. То есть тот человек, который должен внести лепту значит, в, в, в то, как, как где и чего украла до этого Мишайгу, да, и куда все бабки ушли вообще, и каким образом их можно отмывать в конечном счете. Очень такой конкретный человек, который жесткий. В момент рождения восходил Сатурн, у него жесткий такой конкретный, мощный, еще и козерог, да, вот, несмотря на то, что он рыба, но рыбами фактически не является по своей сути, а очень такой откровенный, конкретный, да, значит, инструктор, как и, и как каким образом нужно проводить, значит, чтобы больше и больше было оружия, и чтобы деньги не так крали, как раньше, да. Ну и самое главное, что опасность того, что у него Марс соединение с Луной Близнецы, это новая технология. То есть внедрение дронов, новых технологий. Недаром он закончил у нас кибернетику и является очень таким важным фактором в сфере IT. То есть тоже это он может продвигать. То есть Украине нужно ждать от этого очень как бы негативная эта информация, что пришел такой человек, Андрей Белоусов, который может действительно поставить на рейсы э, э, военную экономику Российской Федерации. Он причем приходит играть в долгу, надолго. Сатурн это планета долгих каких-то ситуаций. До следующего срока нынешнего Путина, да, примерно до 2030 года двойника Путина, да. а, В общем, говорит только об одном. Вроде бы мир собирается договариваться о каком-то олимпийском перемирии, а Андрей Голосов назначен, чтобы вести войну до конца. До конца хотел сказать, столетие, да, ну, как сказал, до скончания века, да, когда поздравил, значит, патриарх всей Руси, нынешнего Путина, да, чтобы он правил, да, наверное, до скончания века. Вот Белоусов, наверное, именно тот человек, который должен понять, работают ядерные ракеты у него, не работают, сколько из них в рабочем состоянии. То есть он пришел, чтобы полностью, как бы, значит, провести инвентаризацию всего военного корпуса, и очень плохо, что Шойгу ушел на покой. Потому что если бы Шойгу не ушел на покой, то можно однозначно было говорить, что Украина выиграет 100% эту войну. Но когда главный военноначальник Оленевод из Тулы заменен довольно-таки прагматичным, четким, жестким начальником, да, вот это, который будет каждую копейку разыскивать, как и Мишустин, да, примерно у них что-то общего есть, то, конечно же, говорит о том, что российская армия может модернизироваться, и она будет очень опасна через 2-3 года. Дякую вам за таку вичерпну відповідь. Власне, найближчим часом, які зміни зможе відчути Україна, власне, в, в приході нового очільника міністра оборони Росії? Ну, одразу нічого не відбувається, поки він привезе інвентаризацію, поки, значить, Андрій Білоусов утвердиться своим окружением. Это должно пройти минимум полгода. Поэтому в ближайшее время, слава тебе, господи, по инерции будет все еще действовать коррупция шайгу. власне, властные че продолжают сотрудничать с КНДР, че продолжают вони надавати ракеты и другие боеприпасы? Да, по некоторым данным. В отличие от Евросоюза и Америки, мы до сих пор не, не можем получить миллион артиллерийских снарядов, а Корея уже передала, Северная Корея передала Российской Федерации 3 миллиона, значит, снарядов артиллерийских, да, дорогие друзья. Непонятно вообще, что это такое, да. Ну, в общем, некоторые могут сказать, что нас, наверное, сливают, да. Вот Ким Чен Ын, там, значит, хотел сказать, Ким Ир Сен, в общем, всегда будут поддерживать своих... Диктаторов, да, лидеров, да, и, конечно же, Китай будет очень много оружия через Северную Корею, через своих сателлитов отправлять. Я думаю, также останутся, значит, поставки из Китая, в том числе, он тоже будет помогать. Россия ведет против нас одну войну только по, по той причине, что Китай до сих пор помогает Российской Федерации через подставные фирмы, лица, страны, ну, например, через Северную Корею. Поэтому поставки будут происходить и так дальше. Ну и Андрей Белоусов назначен значит, военным министром только для того, чтобы вести войну до уничтожения полностью Украины, чтобы ее вообще не было. Поэтому, конечно же, и Иран еще будет помогать Российской Федерации. В общем, вся эта шайка-лейка будет вести отчаянную значит, войну против Украины. А, власне, зміни в російській оборонці зрозуміло, але чи можуть тепер замінити сирського і обрати нового головнокомандуючого в Україні? Ну, да, Зеленський дуже сильно доволен сирським Лучшого генерала для себе он не видит вообще. Собственно говоря, якщо залужні були всегда какие-то склоки, трудності, прийняття важливих решений залужного наставки. то Сырский всегда говорит, да, выполним, обязательно сделаем, Владимир Александрович. Поэтому ну, грех увольнять такого начальника, когда ты фактически сам всем руководишь, да, и фронтом в том числе. Если Залужный всегда выслушивал Зеленского и поступал по-своему, то Сырский полностью подчиняется Ставке, в том числе и, конечно, Ермаку. Поэтому я не вижу каких-то замен в ближайшее время. И именно тот человек, который будет находиться на своем посту очень долгое время, возможно, даже до конца президентства значит, Владимира Зеленского. А, добре, а что касается Залужного, может ли он в будущем снова повернуться в военную сферу? А, значит, ну, Залужный сейчас будет работать в Лондоне, он уже туда наконец-таки переехал. Но самое главное, он будет нарабатывать западные связи. Конечно, его, он будет ставленником Запада на президентских выборах. Военная карьера у него закончилась. У него началась дипломатическая-политическая карьера. И, конечно же, украинцы выберут именно его. Об этом я уже давно говорил, что заложенный президент. Можете подписываться на мой канал. Вопрос я уже где-то еще перед Новым годом. Давным-давно и стримы были, и видео, да, что я сказал, что... После окончания войны следующим президентом Украины, после того, как закончится военное положение, будет Валерий Залужный, если он захочет идти в президенты. А я знаю, что его он хоть сильно не хочет, но там настаивают все абсолютно все, чтобы он пошел и уничтожил коррупцию в Украине. Дякую. З'явилася інформація на рахунок того, що Швеція готова буде розмістити у себе в країні ядерну зброю, якщо власне буде відчувати більшу ескалацію в Україні і власне перехід на якийсь новий рівень війни. Чи зможе все ж таки розмістити Швеція ядерну зброю? Чи це чергові якби розмови деяких країн? Я навіть знаю на якому острові вони збираються це зробити, на острові Готланд. И прям это, значит, пуля у виска Санкт-Петербурга. Если что, то мы прям по вам жахнем одновременно, там, и быстро, четко там и так далее. Ну, чтобы Российская Федерация не сильно там в Москве, значит, своим причиндалом вот как бы там развесила и там угрожала. Ну, и вот, конечно же, с острова Готлан подлет до Москвы очень будет очень быстрым моментальным и просто взрывоопасным и для Москвы, и особенно для Санкт-Петербурга, поэтому, конечно же, шведы, а шведы никогда не врут, это очень такая нация, конкретно она все просчитывает, все четко, чего уж говорить, там у них там икея такая, и... и у них прекрасная машина, то есть, вот, они делают самые безопасные, да, машины. Вот поэтому шведы всегда промахничные, если они что-то заявляют, то это точно будет. А, Владе, что есть возможность обмена полоненных в травне? Я думаю, пока Зеленский находится на посту, никакого обмена не будет. Все будут пытаться Российская Федерация, Москва, расшатывать трон под Зеленским. Ну и как я предсказывал, что на него будет совершено покушение в мае, в июне месяце предотвращено, и вот задержаны люди, которые должны были убить Зеленского. Ну, слава тебе, Господи, вышел, вы наш главнокомандующий. Но понятно, что и дальше будут ему Московия вставлять палки в колеса, чтобы ни в коем случае он не пользовался популярностью, поэтому, конечно же, они, значит, обмен пленных будут зажимать, пока Зеленский будет находиться у власти. Влад, коли будуть вибори в Україні, зрозуміло, що вони мали бути би, якби все було б добре в цьому році, їх не відбулося, чи можливо в 2025 році? Вибори будуть одразу вже об'явлені в 2025 році, після перемир'я, да, і зберігатися, скоріше, осінню наступного року. Вот, где могут быть совершенно неожиданные партии, кандидаты. Ну и самое главное, что Черчилль тоже пользовался большой популярностью во время войны, но сразу как война закончилась, он ушел из власти, просто его народ не выбрал. Наверное, наш Черчилль Зеленский его ожидает такая же участь, и сразу после войны его рейтинг может резко обвалиться. Поэтому, конечно, у нас ждет перезагрузка абсолютнейшая власть. Власти, да, и, конечно же, к власти придет много военных, тех, действительно, кто значит, находился на фронте. Это некое такое будет чистилище. Ну а потом будут, возможно, досрочные выборы уже где-то ближе к тридцатым годам, когда Украина уже будет окончательно без поворота принята в НАТО или в Евросоюз, и там уже могут и гражданские приходить к власти, те, которые, собственно, будут находиться в ближайшее время в тени, потому что все-таки власти у нас после войны захватят те люди, которые побывали на фронте, либо имели высокие значит, военные должности. Насколько есть шанс в Володимира Зленского залешиться при владе в следующем году? Шансы довольно-таки минимальные, сложные, трудные. Ну, нужно смотреть, когда будут выборы, и какая дата выборов, потому что очень важно, как звезды располагаются на момент самих выборов. Если у Дональда Трампа, например, 5 ноября звездный час, или у него именно 5 ноября этого года значит, Юпитер соединяется с Солнцем, Юпитер – планета власти, Солнце в близнецах – это яркость, блеск, то если он будет допущен до выборов, если его не убьют, то у него хорошие шансы. Вот. И надо смотреть, какая дата будет у Зеленского, как будут располагаться именно его звезды на момент инаугурации, и тогда действительно делать какие-то прогнозы. Но в этом году он точно устоит у власти, потому что Юпитер у него в годовом соляре в десятом доме гороскопа, а вот в следующем это уже большая проблема, большой вопрос, и там уже нет такого э, благоприятствия в его гороскопе, ну, будем смотреть, какая будет дата выборов, и на нее будем ориентироваться. А кто же может стать наступным президентом Украины? Это будет особенность, которую мы уже знаем, или это, возможно, будет новая какая-то человек абсолютно исключен, это тот человек, которого мы точно знаем, да, и скорее всего это Валерий Залужный, о котором я уже давным-давно раструбил. После чего все гадалки, астрологи и ясновидцы почему-то после меня начали тоже говорить, что он будет. Хотя я был первым. Влади, дякую і буду вам дуже вдячна, якщо побажаєте нашим глядачам, що варто робити, що не варто робити упродовж травня місяця. Наскільки він є благоприємним для всіх нас, хто залишається на території України, і про що однозначно не потрібно забувати. Ну, у нас дійсно очень цікавий місяць, феєрія у ознака тільця там. И Меркурий переходит в знак Тельца, и Юпитер соединяется с Солнцем в знаке Тельца, и Уран соединяется с Солнцем в знаке Тельца. То есть денежный знак Тельц у вас эфорический такой месяц, многое может решаться в вашей жизни. Так как и для других земных знаков, такие как Козерог, да, и, значит, Дева. То есть много что-то переворачивается, очень такая благоприятная ситуация. Ну и в конце месяца начнет фартить еще и Близнеца, Венера 23 мая переходит в знак Близнецы, а 26 мая Юпитер переходит в Близнецы. Малое большое счастье в этом знаке Зодиака, поэтому 20 числа супер именно для этого знака Зодиака. Но это еще и говорит о том, что всякого рода переговоры, поездки, приключения, оформление документов, я не знаю, там, сдача экзаменов, она очень будет абсолютно фартовая в конце месяца. И, конечно же, очень хорошая тенденция она видится в том, чтобы каким-то образом находить общий язык к примирению. Хотя все еще Марс будет находиться, планета войны в огне опасном огне, и война точно будет продолжаться в мае месяце. Но вблизи полнолуния очень много может проясняться, очень много решаться 23 мая. Ну и это очень такой финансово денежный месяц, когда нужно настраивать себя на реализацию своих задумок, особенно финансовых программ. Ну и все, что было заложено в мае месяце, может давать хорошие дивиденды в конце года.